Рабочий день. Окружная администрация. С утра люди занимают очередь. Оказывается, в административную комиссию. Получить штраф или нет? Ну, во-первых, будет рассматриваться по делу по Лермонтова 74, так сказать, по вывозу мусора с территории старых домов, где Лермонтова 74. Статья благоустройства. Нарушение правил благоустройства. Вы идете по этой статье? Да. Повторно, да, сейчас по крайней мере, город, по крайней мере, управа Октябрьского округа уже в курсе по поводу таких проблем. Двухэтажные дома, это ясно понятно, которым уже больше 50 лет. Мусор, естественно, люди отношение к ним относятся отрицательно. Мы не успеваем это вывозить. Было написано письмо в адрес Октябрьского округа, чтобы в отказе, чтобы выставили тендер эти дома. То есть вы хотите отказаться от этих домов? Да, естественно. Потому что вы не можете достучаться до жильцов этих домов? Естественно. Сколько раз собирали даже собранием, говорилось, квартиры больше половины там населения сдаются, квартиры в аренду. Музыкальная коллегия предлагает все-таки административным штрафом. Административная комиссия принимает решение признать виновным общество ограниченной ответственности за теплоэнергия плюс любому случаю правонарушения назначить административное наказание в виде административного штрафа в размере 50 000 рублей. Данное постановление вы имеете право жалобы после городского суд до дня вручения для получения данной копии данного постановления. Административная комиссия – это контроль порядка в городе и способ пополнения городского бюджета. Лишь за прошлый год 12 человек из административной комиссии пополнили бюджет нашего города суммой чуть более 6 миллионов рублей. Административная комиссия – это коллегиальный орган, который какой-то административный рычаг у окружной администрации, именно какие-то воздействия, принудительные меры на лиц, которые все-таки допустили нарушение и своевременно это нарушение устраняют. Наши управы стараются все-таки как-то пойти таким методом, то есть добровольным, то есть они вносят предписание по выявлению, если в этот срок, который указан в предписании, все-таки лицо не исполняет, то есть он не хочет, либо какие-то, конечно, на это субъективных обстоятельств неисполнения, то, конечно, тут уже подключается административная комиссия, где начинает как-то в принудительном порядке заставлять устранять это нарушение. Конечно, если административная комиссия вмешалась, то тут уже, конечно, без административного штрафа уже лицу уже не будет. Административная ответственность будет это административный штраф, либо это будут обязательные работы, либо это будет административный арест, не освобождает лицо от устранения данного нарушения. Самая главная задача у нас стоит, то, что заставить наше общество как-то относиться, быть более ответственным, и как-то идти в ногу с городской властью. Мы же хотим город привести, чтобы он чище был, получается, чтобы красивым. Для этого нужно, конечно, не только городским властям подключаться, но и, конечно, нашим горожанам, в части того, кто здесь проживает, подключаться в этом направлении, как-то вместе с нами идти в ногу. Но мы все-таки, самое главное у нас все-таки, чтобы нарушение было устранено. И в кратчайшие сроки, самое главное, и помимо этого просто применяем такие превентивные меры, в части того наложения административного штрафа, чтобы в последующем уже лицо все-таки не бездействовало, а уже как-то более ответственно относилось к
к своему бездействию или действию, за которое предусмотрена административная ответственность. Административная комиссия следит за порядком в городе. Штраф за нарушение правил благоустройства может быть выписан любому лицу. Неважно, частник ты или предприниматель, управляющая компания или предприятие. Закон для всех един. Все штрафы идут в бюджет города. На территории города Якутска объявлен трехмесячник по санитарной очистке. В рамках этого трехмесячника, ввиду того, что в связи с последними осадками ситуация в городе как бы немного обострилась частью дополнительных выпавших осадков, да, как бы сейчас все наши коммунальные службы, также управляющие компании и так далее, которые все-таки должны производить уборки снега и наледи. Вот, например, мы сейчас подъезжаем, вот, пожалуйста, прилегающая территория, мы сейчас на Лермонтова 42 заезжаем, смотрите, какая лужа. Очень большая лужа, жители жалуются, соответственно, мы сейчас будем проводить проверку, актировать все. Наверное, сложно охватить весь город и навести порядок в благоустройстве, когда численность комиссии порядка 10 человек, уполномоченных составлять акты нарушений, и еще 8 человек – это руководители округов города. К нам обратились жители дома, расположенного по адресу Лермонтова 42. Данный дом обслуживает управляющая компания «Прометей». Ну, как мы видим, вот причинно-следственная связь, видите, какая лужа образовалась, ввиду того, что своевременно не был убран с прилегающей территории снег, соответственно, вот и в связи с чем образовалась такая вот лужа, грубо говоря, примерно где-то 30 кубов здесь надо будет откачать. Ну, конечно, мы сейчас будем, административная комиссия, принимать меры к данной управляющей компании за несвоевременную уборку территории, прилегающей территории от снега, то есть в связи с чем образовалась такая лужа. Составим протокол по статье 6.12 Кодекса об административном правонарушении Республики Саха-Якутия, где административный штраф грозит до 500 тысяч рублей. Помимо этого мы сейчас узнаем, ранее привлекалась ли управляющая компания в течение года по данной статье. В случае, если ранее она привлекалась в течение года, то мы возбудим, это уже будет как отягчающее обстоятельство. Ежедневно члены комиссии совершают выезд по округам на предмет выявления нарушений. Также этот небольшой коллектив занимается обработкой и проверкой письменных жалоб и обращений, в том числе тех, которые перенаправлены с городского портала «Ванклик Якутск». Вот, смотрите, пожалуйста, один лезет, смотрите, что творит. Тоже уезжает, наши бордюры портит, которые мы устанавливаем. Вот так вот, такие жители, да, вот такие жители, вот видите, как город все-таки какие-то меры, бордюры устанавливает, а вот такие вот водители, например, как вот этот водитель, данный водитель, да, он как бы, видите, портит бордюры. Если каждый будет так проезжать по бордюрам, так в городе ни одного бордюра не останется. Пожалуйста. По детским площадкам хотела задать вопрос. По детским площадкам нужно будет определить, если данная детская площадка входит в общее домовое имущество, то, соответственно, тут, конечно, должна уже отрабатывать уже управляющая компания тоже в этой части, чтобы детская площадка, управляющая компания должна ее содержать в надлежащем состоянии. То есть и также уборка снега, от грязи, от мусора и так далее. А камыш, человеческий рост на детской площадке, это норма или это? Нет, конечно, это не норма. Конечно, какой штраф за это? Камыш, вообще, в первую очередь, камыш это же является противопожарной даже, да, он в любой момент может вспыхнуть, любая трава сухая. Соответственно, тут, конечно, должна управляющая компания своевременно отработать по скосу данного камыша, то есть в надлежащем состоянии должна содержаться детская площадка. То есть как и уборка мусора, как и повторяюсь, да, также и очистка своевременного снега и так далее, и так далее. А надписи на домах, на гаражах, на трансформаторных будках? Вообще, за этим кто должен следить? Вообще, вы имеете в виду какие-то материалы клеют или объявления? Нет. Или что, или надписи? Надписи вот. Но это же можно отнести, вообще по правилам благоустройства тоже это запрещено. Это нужно будет поймать с поличным человека, да, лицо, которое это будет. А закрашивать это кто должен? Закрашивать, это, конечно, должна управляющая компания своевременно производить ремонт фасадов.
А нарушения бывают такие: сброс мусора не там, где положено, отсутствие договоров на вывоз снега и мусора в частном секторе, повреждение зеленых насаждений и газонов, нарушение закона об обеспечении тишины и покоя граждан, несанкционированные торговые точки, незарегистрированные домашние животные. Нарушителям выдаются предупреждения, штрафы выписываются за повторное нарушение по той же статье. Сотрудники административной комиссии – невидимый десант контроля. Их мало, но они в тельняшках. Административная комиссия выполняет ту же функцию, что легкие у человека. Без этого органа город просто бы задохнулся, ну или захлебнулся бы в собственных лужах. Состоялась планерка работников ЖКХ, совмещенная со штабом трехмесячника по санитарной очистке, под руководством первого заместителя главы города Якутска Дмитрия Садовникова. Участники совещания предоставили первому заместителю главы текущую информацию о состоянии жилищно-коммунального сектора столицы. По итогам отчетов приняты протокольные поручения. В целом, по основным показателям, с начала трехмесячника с территории города и пригородов вывезено 133 186 кубометров снега. В связи с наступлением тепла и интенсивным таянием снега, первый заместитель главы города Якутска Дмитрий Садовников поручил МУП службы эксплуатации городского хозяйства держать на контроле ситуацию с расчисткой наледи и откачкой талых вод, не допускать подтоплений домов и других критических ситуаций, сразу реагировать на результаты проверок и сигналы жителей. Статьи 6.12 КоАП, то есть Кодекса об административном правонарушении Республики Саха-Якутия, где административный штраф достигает до 500 тысяч рублей. Тут, конечно, сейчас у нас эта работа активизирована. Сейчас все должностные лица, то есть это начальники управ, которые уполномочены возбуждать административные дела, а также члены административной комиссии. Сейчас проводится глобальная работа по выявлению и пресечению таких нарушений. Все протокольные поручения должны быть выполнены в установленные сроки. На сегодняшний день все предприятия города работают в штатном режиме. Продолжается вывоз снега и откачка талых вод. Эхо столицы. Польза в каждой странице. Читайте на этой неделе. Как делить квартиру с детьми? Станет ли Кошкин дом элитным жильем? Как не заработать штраф за дачу в лесной зоне? Во всех киосках горпечати с четверга. «Моя история» – самый масштабный мультимедийный проект в мире, ждет вас в Якутске по адресу улица Уткина, дом 5. Подробности myhistorypark.ru.